Дорогой дневник, у меня большие изменения в жизни. Мой друг Джастин уезжает в Алабаму, а у мамы есть парень. Это жуть. Можно мне один пончик? Хочешь белковый смузи? Ночевал тут? Ну ладно, возьми пончик. Есть! Просто дай ему шанс. Он как тачка. Чего? Временный. Имха! Я как раз думала о тебе. Мама не говорила? Я возвращаюсь. Я очень жду тебя. Это очень круто, правда? Но нельзя же общаться только с альбомом. Друзья, это важно. Привет, я Бренди через «Э». Ты идешь в среднюю школу Парк Ридж? Ты завела друзей? Вроде да. Может, сядем вместе на ланч? Да. Новости дня. Папа возвращается. Кушать подано. И Стэнли узнал мое имя. Приветик. Привет, Эмбер. Если он не дурак, то узнает больше. Ой-ой, как громко. Это все столб виноват. Не вертись. Я не виновата, что хочу счастья. Как можно решать, чье счастье самое главное? Фил, Макс, Сара. Милый. Да? Да я прямо закадровый голос. Шутки прочь. Я знаю. У нас мелодрама? Да. Мне так грустно. Счастье не может быть вечным. Но и грусть тоже. Мы никогда и никого не полюбим так, как тебя. А можно мне собаку? Манипулятор. But it's all good.